Всем привет! Э, хочу вам сказать э, странные истории. Но это аб Абракадабра. Абракадабра Это жуткое существо. Первое. Опытаешься там, где творится какое-то сумасшествие. Я хочу так сказать. Э, Второе. Говорят, что это существо также зовут Леди Гага. Э, я бы так сказал. Ну и третье, когда она начинает петь, Абракадабра, люди начинают сходить с ума. И их выражение лица стает больным, и они начинают прерывисто двигаться и пятый. Ее костюм э, э, это не, нечто э, черное, сделанное непонятно из чего. Самое страшное начинается, когда люди начинают подпевать ко всему сказанному. Одни начинают при прыгать, как, как понимаешь, и как э, то какую-то палку руками небольшой, как, как часть из них. Я бы так сказал, что э, такие вот истории вам абракадабра понравится и так далее, дорогие друзья. Вы поставьте лайк и подписку на мой же YouTube э, канал. Такие вот истории. Так, дорогие друзья, вы, дорогие друзья, подписку на мой YouTube-канал ставьте и так далее, дорогие друзья. Первая страшная история, это бракадабра такая вот э, история Абракадабра, я вам рассказал и так далее. Но хочу им пояснить, что аб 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 Абракадабра это жуткое существо, обитающееся, обитающееся там, где творится какое-то творится, а то Абракадабра такой вот... Здесь творится говорят, что это что, как Леди Гага, как певица, певица когда начинают, люди начинают сходить с ума, я так бы сказал, и их невыражение лица стает больным, они начинают ходить с ума, как зомби, или как, как больные, или как, и, и, костюм, это, это, черные. Дорогие друзья, сделанные делай на черт, чего-то, из чего люди начинают сходить с вы не всему, что они начинают знаете, что вы не знаете, что вы Ладно, дорогие них такие вот истории вам тоже понравятся. знаете, что вы дорогие друзья рубрика очень не и так далее не знаете, что вы не знаете, что вы не знаете, что вы не знаете, что вы не вы знаете, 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 вот истории я вам рассказал дорогие друзья и тогда, дорогие всем, э, дорогие друзья, ставьте лайк, Нам хочу пояснить, а когда, это жутко существо, а какое-то существо, монстр какое то или что, там где творится какое-то сумасшедший, творится что-то такое то страшное или что, говорят, что это существо зовут как Леди Гага певица, зовут, как певица он поет, э, не, и не, он не поет, корпусу э, просто зовут, как, как, популярного, и что, третье, куда он начинает, петь, пропеть, э, люди начинают судиться, ума, про как мах какой-то или что, чародей, но, и их лицо третье, два уже три. Дорогие друзья, так, дорогие друзья, их выражение лица стоят больным, впервые, двигаться, а не больные, так как, будто это по истории, дорогие друзья. И они начинают впервые, двигаться. Третье, его костюм, нечто что... Э, черные сделаны, непонятно понятно чего. Ну не какой это, сделано, это костюм и так далее. Черный костюм Страшно начинать, когда люди начинают подпивать ко всему. Подпевать песни какие-то разные или что. Но ну, вы влепите лайк, если понравится эта данная рубрика. И к сказанному они начинают подпевать. И, и к сказанному начинают прыгать. Как понимать, держать какую-то палку руками, большая часть из них ландерги, друзья. Такие вот истории вам точно понравятся. Сейчас я вам рассказал. Дорогие друзья, э влепите лайк на данный... Э на, э такие вот рубрика, он тоже понравится. Про про а а а дорогие друзья. Ладно, такие друзья, влепите большой лайк. Этот -то рубрика которая слушает лайка и так далее. Такие вот истории. Я что-то сделаю, если э в следующий раз вы понапишете комментарии, какую рубрику сделать. Нам понравится, дорогие друзья. И, и оцените лайком, дорогие друзья. Э для вас только старался и такую рубрику такие вот рубрику сделать страшные истории и так далее. То, если вам понравилась данная рубрика, можно сделать еще одну такую рубрику. Чай, дорогие друзья, вы подписку на мой канал, ставьте и лайка лайк, э, абракадабра, like, такая все знаете, абракадабру и так далее. Дорогие друзья, ладно, дорогие друзья. Это какое-то существо, там говорят, сумасшествие, как, как зовут Лика, как, начинают как бы сломать люди. Ну, такие вот это просто по истории и так далее. Начинают, и выражение лица стают больными, они начинают первые что двигаться. Я у меня что черные, делаю непонятно из чего. Самые люди странные люди начинают, когда люди начинают подпевать ко всему, э, пригать как э, понимаешь, какой-то клоун под палку и руками на бручащаяся не главное, дорогие друзья. История очень интересная, такая рубрика вам тоже понравится. сейчас и зайдет, дорогие друзья, дорогие друзья, ладно. Если хотите такую еще рубрику напишите комментариях. дорогие друзья, ладно. Ну и надо, дорогие друзья, ролик завершать, ладно, дорогие друзья. Ски истории, хотите еще одну историю, то ставьте лайки. Рубрика вы поставьте лайк, дорогие залдун, всем до скорого и пока, дорогие друзья, влепите лайк если вам понравится эта рубрика, ладно, надо ролик завершать, но вы напишите в комментариях какую вы хотите еще рубрику и так далее, дорогие друзья, а вы все поняли, дорогие друзья, ладно, больше не буду рассказывать, дорогие друзья, но влепите лайки и данную рубрику вам тоже понравится и так далее вот такая была история. всем до скорого и пока дорогие э -э друзья, и увидимся в новых видео Дорогие друзья, влепите лайк на эту данную рубрику. Сям скоро вай пока. Видим, что на выходе. Капка. Ну и дорогие друзья, лайк влепите. Дорогие друзья, ладно, лайк влепите. Не надо за.